Спасибо, девчонки, спасибо. Празднование вот этой даты преследует много целей. Главное из них — привлечение внимания всех граждан и мировой общественности к проблемам, которые сейчас возникают при существовании людей, людской цивилизации и многообразной дикой фауны и флоры. А сейчас, дорогие друзья, слово предоставляется депутату Совета депутатов района Манина Сергею Валерьевичу Лаврентьеву. Уважаемые жители, дорогие гости, вопрос экологии — это, я считаю, такой самый глобальный, самый важный вопрос. Это наше здоровье с вами и наших детей. Давайте поддержим эту акцию. И все-таки вот раздельный сбор мусора, я считаю, что это наиважнейшая задача. С праздником вас! Ура! Добрый день, дорогие друзья! Мы продолжаем нашу сегодняшнюю прекрасную праздничную программу и всех приглашаем к нам поближе, к нашей вот такой замечательной импровизированной сцене, потанцевать и попеть фольклорные песни фольклорным ансамблем культурно-досугового центра «Светелка». Все ближе к нам, друзья! Да, выше ваши руки, нам нравится, когда нам аплодируют. Не мерзнем, даем хороводы, поднимаем выше ручки и радуемся этому выглядевшему солнышку, друзья. Дорогие друзья, а чтобы солнышко ярче светило и весна наконец-то наступила поскорей, мы по старинному древнему обычаю споем, работает? Раз. Споем весеннюю закличку, благодаря которой наша долгожданная весна наконец-то наступит. Благослови, Боже, в карагода гуляти, ой, рано-рано в карагода гуляти. Все подняли ручки. В карагода гуляти, да зиму провожати, ой, рано-рано, да зиму провожати. Ой, зиму провожати, да летечка встречати, ой, рано-рано, да летечка встречати. Ой, зиму кочергами, да лето пирогами, ой, рано-рано, да лето пирогами. Ой, зимочку возочку, да летечка в челночку, ой, рано-рано, да летечка в челночку. Вместе с нами. Благослови, Боже, в карагода гуляти, ой, рано-рано, карагода гуляти. Ну вот, солнышко, видите, к нам и пришло, друзья. Итак, встаем все в хороводе, потому что мы будем сейчас с вами петь веселые, самые яркие, конечно, масленичные песни специально для вас. Фольклорный ансамбль «Светелка». Давайте поаплодируем нашему баянисту, который будет сейчас играть на морозе голыми руками. Специально для вас, друзья. Итак, раз, два, люблю тебя. Подпевайте, пожалуйста, слова очень легкие. Мы их сейчас быстро с вами выучим. Краснодевица вела кудёрышки, да на реке оставила ведёрышки. Раз, два, люблю тебя, люблю тебя, да на реке оставила ведёрышки. Раз, два, люблю тебя, люблю тебя, да на реке оставила ведёрышки. Скажи, мила, ненаглядная, да почему ты не нарядная? Потому раз, два, люблю тебя, люблю тебя, да, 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 да
чаду мало молочка, я полюбила не за ум, не за красота, полюбила за фабрику весело. Да, я люблю тебя, люблю тебя, я полюбила за фабрику весело. Да, люблю тебя. Худой женой намаешься, да за хорошей не красуешься. Раз, два, люблю тебя, да за хорошей не красуешься. Раз, два, люблю тебя, да за хорошей не красуешься. Дорогие друзья, следующая песня — воронежская вечерочная песня. Ой, мамка, печенки болят. Печенки у нее болят не потому, что она заболела, а потому, что ей хочется гулять от любви. Сохнет. Давайте поаплодируем друг другу и нашему солисту, который, я надеюсь, ничего не сломал. Ты в порядке? Отлично, друзья.
Волгоградская область, «Земляничка, ягодка». Очень известная песня. Ой, земляничка, ягодка, да вам пару родилась я. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Бабару родилась я, на солнышке грелась я. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. На солнышке грелась я, русскую косу чесала. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Русскую косу чесала, гребешочек сломала. Ой, вот и я, вот ты, милая моя, гребешочек сломала, ручки в пазушки склала. Ой, вот и я, вот ты, милая моя, ручки в пазушки склала, себе милого ждала. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Дождалась. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Что ж ты, миленький мой, что ж ты ходишь стороной? Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Что ж ты ходишь стороной, выхваляешься ты мной? Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Выхваляешься ты мной, моей русою косой. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Моя русая коса, всем Алгороду краса. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Всем Алгороду краса, ребятушкам сухота. Ой, вот и я, вот ты, милая моя, ребятушкам сухота, а девицам честь хвала. Ой, вот и я, вот ты, милая вместе с нами моя. Еще. Ой, вот и я, вот ты, милая моя. Похлопали друг друга, друзья. Отлично, спасибо большое. Еще одна казачья песня для того, чтобы вы погрелись. Мы споем «Пчелочка». Золотая, правильно. Какие там слова в припеве? Жалко мне. И дальше по тексту. Повторяйте за нами каждую строчку, которую вы услышите. А припев «Жалко мне». Запомнили? Отлично. А пчелочка золотая, а что же ты жужжишь? А пчелочка золотая, а что же ты жужжишь? Жаль, жалко мне, что же ты жужжишь? А я кого летаешь, а пусть ты летишь. А юкова летаешь, обруч не летишь, летишь. Жалко мне, обруч не летишь. Жалко мне, обруч не летишь. А ливерна любишь, Любочку мою. А ливерна любишь, Любочку мою, мою. Жалко мне, Любочку мою. Жалко мне, Любочку мою. А у моей Любы русая коса. А у моей Любы русая коса, коса. Жалко мне, русая коса. Жалко мне, русая коса. А лента голубая, ой, ниже пояса. А лента голубая, ой, ниже пояса. Жалко мне, ниже пояса. Жаль, жаль, жаль.
нравится. А любить ее можно, а целовать нельзя. А любить ее можно, а целовать нельзя, нельзя. Жаль, жаль, жалко мне, целовать нельзя. Жаль, жаль, жалко мне, целовать нельзя. А если поцелуешь, прилипнешь и помрешь. А если поцелуешь, прилипнешь и помрешь, помрешь. Жаль, жаль, жалко мне, прилипнешь и помрешь. Жаль, жаль, жалко мне, прилипнешь и помрешь. Танцуют все. Обрежешь, не помрешь. Обрежешь, не прилепнешь. Обрежешь, не помрешь, помрешь. Жаль, жаль, жалко мне. Обрежешь, не помрешь. Жаль, жаль, жалко мне. Обрежешь, не помрешь. Ау! Давайте подойдите к нам, друзья. Вместе. Жаль, жаль, жалко мне. Обрежешь, не помрешь. Жаль, жаль, жалко мне. Все! Спасибо большое. А теперь песни Белгородской области. Вот замерзли руки, Василий. Перчатки выдать какие-нибудь праздничные. Так, друзья. Ой, кумушки, домой я. Песня Белгородской области. Ой, кумушки, домой я, голубушки, домой я, ой, домой я, домой я, да, ой, домой я.